Для покраски использую подсолнечное масло. Раньше выливали, а сейчас вот занялся этими фигурами. Крашу. И колер вот коричневый. Ну и все. Скамейку из 4 черпаков. Вот одного медвежонка сделал. Еще второго стал сделать. Вот она снимается. Вот так вот поставить. Все. Вот подгоню. Вот так будет. Сейчас это вот доделать надо. То покрасить потом. Это вот скамейка была. Это потом постепенно руку набью, красивее будет. Поменять недолго, раз забрал и другое поставил. Менять может даже в другую фигуру, не медведя, сову или что-нибудь еще другое. Вот так вот. Скворец поет. Тепло пошло. Прививками надо будет заняться. Я сейчас это допилю. Ну, второй такой получился. Сейчас вот эту сторону маленько подрежу. И все. Будем поправлять, шлифовать, красить. И собирать скамейку. Такой вот мишка получается. Лампы обжег вот. Сейчас щеткой пошкребаю. И разукрашу потом.
Вот и все. Осталось доску подготовить все, подогнать, скрепить и на место. Да, еще маслом помазать. Станок готов к работе.